Рад приветствовать всех гостей моего канала. Наконец-то случился тот долгожданный выезд. Погодка тепленькая, правда сильный ветер. Обкатываю свой новый комплект. Лодка Аквилон 390. Мотор Хайди 9.9. Ну, та же пятнашка. Проходим обкаточку. Ну и решили сегодня половить судачка. Вот, будем пробовать. Вот так выглядит наш водоем. Будем ловить на реке Дон. Ну, поплыли потихоньку. Здесь уже ветра меньше, да? О. 9 градусов вода. Нормально. Не 12 еще. Так, ну что, расскажу чуть-чуть по снастям. В принципе, все то же самое, что в прошлом году. Спиннинг Jack Force. Длина 2.30, тест 7.28. Катушка Shimano Ultegra 4000. Шнур Edge Metal единичка. Вот. Ну а приманочку поставил Lucky John Tioga Magic. Очень неплохо работала в том году. Да и у многих она работает неплохо. В солнечную погоду особенно. Ну, пробуем. Сегодня у нас прекрасный день. Но сильный ветер. Сидит. Вот так вот на втором забросе уже. Magic Tioga, да. Слушай, что-то такое прям. У нас даже подсак есть. А он нам не нужен. Мы ж гуманные рыбаки. Да, если что, мы отпустим. Вот прям туда Никит кинул. Ближе к лесу, да. Ой, какой кайф. А сейчас ударчиком. Ну, правда, удар такой не сильный был. Неплохой, я думаю. Ну, да, неплохая рыбка. Ну, не больше килограммчика. Сейчас мы аккуратненько его возьмем. Вот так вот. Да, взял прям шахту. Ой, камеру поправлю. Вот такой красавчик. Ну, здесь килушка, не больше, я считаю. Ветер просто убивает.
солнышко тут прям, да? Даже в такой ветер прям в руку тача идет. Не, надо приманку пробовать менять. Что-то. Но это не хочет. Слушай, ну хотя бы, может быть, мы все-таки успеем хоть немножко кайфануть. Да вот я, блядь, рад был нахуй поймать одного нахуй за всю весну, блядь. Ну на 3200 нахуй. По-моему, так бы каждый это На 3700. хотел бы. Тише килошники, блядь. Да, хорошо, заебись, все, кайф. Ну сколько можно, столько, блядь, ездим нахуй, столько, блядь, охотимся за ними, блядь. Не, хочется, знаешь, как вот тебе объяснить? И ночью, блядь. Блядь, и по заморозкам, помню, что плавали, блядь, в темноте оставались. Хуй на руль, блядь. Ну, одним словом, хочется новых ощущений, да? Ну да. От более крупной рыбы. Не, ну я вот в том году кайфанул, я вот 2 неплохих щук поймал. Одну тогда что-то на 2600, по-моему, а второй вот там, да, чуть выше мы в этих местах стояли. Я, по-моему, насколько влупил-то? 200, по-моему, что ли, не помню. Ну, килушки это уже другое. Ну, щука, конечно, поинтереснее себя ведет. Судак он как этот. Тащишь и тащишь, как кирпич, да? Ну щука, да, особенно хорошая, когда, знаешь, ее прям хороший сразу, понятно. Она особенно как башкой трясет, вот это весь. К земле нахуй тянет ко дну. А судаками, кажется, если ты вот одна поднял, то уже все, он уже не соперник. Не, ну вот этот, кстати, у меня сейчас прям до последнего на поверхность не поднимался. Вот. То стихнет ветер, да, как-то порывами. Вот опять. В начале проводки и все. Да, считай, в холостую. Поставим опять Magic. Жало спрятать эту. Раз ты говоришь, там коряшка. Ну она прям в берегу, я туда правее. Что осенью, да? Что, блядь, весной, нахуй. Это место работает в тех местах. Ну, по тем местам. Ну да, там же. Поклёв. Во. Сейчас оторвусь тоже по полной. Отсюда надо начинать еще левее пробовать. Там есть какой-то интересный. Это между с той стороны? Слевее, да. Вот именно где-то вот здесь. Видал, поклевка была. Еще чуть пониже.
Видал, как щелкнуло? Не, пока не- Прям такая поклевка сильная. Знаешь, вот на щуку похоже. Реально на щуку похоже. Прям удар был. Ты заснял? Да. На камеру. Прям вот этого я удара ждал. Удар прям. Не щука, слушай. Ну прям, Нервный. да, такой он. Ну вот, блин. Что с ними делать? Да, есть. Ну, пиявки, или? Блин, лодку было. Такой прям. Ну, ударище прям. Фух. Первый не так все, как этот. И уже, слушай, на середине проводки. Открой пасть. Да? Да, мэджик опять. Ну, третьего поймаешь. Думаешь? Прям с такой звонкой поклевкой. Уже на дальнейший результат мне все равно. Кайф я получил. Вот туда, Никита, вот я швырнул. Я кидал. Куда и ты. Там, блядь, коряга такая. Я вообще ее не почувствовал. Серьезно. Я прям в нее. Ну ты немножко не туда кидаешь. Я сейчас еще левее снесет. Я кинул туда за куст, там, блин, она, блядь, прям и лежит. А, прям за куст. Да. Прям там она. Интересно, сколько тут таких стоит? Честно, я думал, там кило на 2 будет с такой поклевкой. Он так щелкнул, что просто. А они, блядь, чем меньше, тем злее. Да, обычно вот у меня вот тот, который самый крупный в том году был, он прям как удар был, но не сильный. Че, говорит, третьего на Magic будешь Magic ставить, да? Ну а хули делать? Ну надо пробовать что-то, что это не делаем. Хули упираться. Заметьте, кстати, история повторяется. У меня в прошлом году так же было. Сперва тут, потом там. А, не, первого я здесь поймал, вот именно сейчас, вот как стоим. А потом чуть сместились, еще одного там поймал, у меня как раз крючок разогнулся. Сход был. Сейчас, Никит, попробую. Там сейчас прям какая будет. Попал в меня, да? Угу. Да, я проскакивал 2 раза. Ты я что-то, блядь, лишний раз крутнул, не хотел еще. Сейчас попробуем вытащить. Только, блин, приманку новую поставил, а? Ну ты же помнишь золотое правило? Да? Принеси в жертву, да? Не, кто ловит, тот отрывает. А, даже так еще. Да что такое, а? Второй мэджик придется отрывать уже, а? Блин, ну я вот не знаю, катушку мы так не ушатываем. Когда вот так вот раз. Нагрузку все-таки на все. Самое, говорят, охуенное, что убивает катушку, это твичинг воблеров крупных, упористых. А. Вот так вот бьешь, и постоянно такие вот удары идут сюда на этот узел. Плечи вот эти роторы разбиваются, ну вообще все. Блин, только приманку поставила, как обидно. Ох, ох. А так типа. Ну я вот в этом плане подробности не вдавался. Ну я так смотрел, просто блогеров. Катушки ремонтируют, когда интересовался. Ремонт. Они типа говорят, что самая жопа это О, гля, под нами рыбка есть какая-то. это воблера. Не, ну, мы осознанно едем в коряге, правильно? Ну да, хочешь чисто, а он посередине вставай, да кидай. Смещаемся. А сюда? Вот следующая точка. И все, а потом вернемся, покидаем там чуть-чуть. Проверим. Забросов там по 5 сделаем.
Закончилась сегодняшняя рыбалочка. Погода что-то начала портиться. Возможно, сейчас будет дождик. Решили уплывать. Сейчас